Я хочу говорить о росте, о важности роста сегодня. Каждый должен работать на том, чтобы он рос или возрастал. Мы все должны расти, и мы должны работать над этим. Каждый из нас, мы должны работать над тем, чтобы мы возрастали на 3 уровнях. Мы говорим как бы о том, как состояться финансово, но не только финансово, вообще в жизни. Как нам построить фундамент, как нам созидать почву, платформу, на котором мы можем иметь будущее. Так что сегодня о росте, о важности роста я хочу говорить. Мы все с вами должны расти, мы должны следить за собой, что мы растем. Многие из нас, к сожалению, мы растем, вы знаете, как? Только вот габарита. А там, где важнее всего расти, зачастую мы никакое движение вперед не делаем. Вот, нужно расти обязательно. Каждый человек должен следить за собой, что он растет духовно, во-первых. Духовно. Чтобы расти духовно, надо кушать духовно. Надо работать над собой духовно. Надо через Слово Божие, через общение с Богом, личные отношения с Богом, через, проповеди, хождение в церковь. Но каждый должен иметь программы, под которые он растет духовно. Но мы не будем говорить, мы не будем останавливаться на это много, потому что мы об этом постоянно говорим, поэтому мы ходим в церковь. Кроме духовный рост, каждый человек также должен работать над тем, чтобы он рос интеллектуально или социально. Социально-интеллектуально, можно вот так сказать. Каждый из нас должен возрастать социально-интеллектуально. Социально-интеллектуально. То есть мы должны расти, работать над собой, как мы понимаем мир. Работать над своим восприятием мира, над своим мировоззрением, над своим умом, над своим интеллектом. Что мы растем интеллектуально. Для этого надо читать не только книги духовные, надо читать книги общеобразовательные, то, что полезные. Надо смотреть новости, надо читать газеты, надо читать общие полезные вещи, которые сделают вас способным разговаривать на должном уровне с людьми любое время. Третье направление роста, которое мы с вами должны, над чем мы с вами должны работать, что мы растем постоянно. Это нам надо работать над тем, что мы растем профессионально-материально. То есть тоже два такое сочетание. То есть профессионально, с одной стороны, которые должны подвести к улучшению нашего благосостояния. И материально тоже рост. То есть надо также следить и иметь программу на то, чтобы расти. Если вы специалист, если вы работаете, если вы имеете призвание, чтобы расти в этом направлении. Если вы врач, надо работать, чтобы расти, чтобы было то, что мы называем повышение квалификации. Если вы учитель, если вы кто бы вы ни были, это нормально, что вы читаете литературу по вашей области и копаете и ищете знания, чтобы больше и больше расти в этом направлении. Но не только материально, но видите, я сказал материально, профессионально-материально. То есть не только профессионально надо расти, надо сочетать с этим и материальное благополучие. Потому что мы живем в реальном мире. Мы живем в реальных нуждах, среди реальных проблем. И это одно дело расти профессионально, но если это не приводит к тому, чтобы улучшить наше благосостояние, то надо нам начинать обучать себя и работать над собой, чтобы параллельно расти и материально. То есть каждый должен строить себе финансовую историю, как на Западе говорят, финансовую историю. То есть финансовую как бы платформу, базу, чтобы вы знали, что завтра, даже чтобы со мной не получилось, я не пропаду. Вы знаете, какое настоящее нормальное определение богатства, да?
Богатство это не зависит от того, сколько количества денег у вас есть в данном случае. Потому что мы считаем, что богатый человек это человек, у кого есть дом, у кого есть машина, у кого есть роскошь и все. Но на самом деле богатый человек это человек, который способен, если он перестанет работать или что-то с ним случится, способен продолжать жить. Вот, насколько вы богаты, это насколько вы сможете продолжать жить, если вы сегодня не будете ни проповедовать, ни работать, ни ездить никуда. Вот сколько вы проживете? Месяц? 2, полгода, год. Вот, это определяет уровень вашего благосостояния. Богатые люди, если они даже не будут работать, они имеют источники, они имеют достаточно, но за утвержден, то есть какие-то забитые источники, такие, которые они уже, как мы говорим слово, они уже себе утвердили, они уже установили такие конкретные источники, которые приносят им доходы, несмотря на то, что они работают или не работают. Большинство людей, которые мы называем богатыми, если вдруг они попадут в аварию, станут параличами, или парализованными, или заболеют, сразу станет через год уже никто. Уже будут просить деньги у родственников, чтобы их содержать. А это проблема. То есть, поэтому нужно развивать. И надо работать над собой, чтобы мы были финансово грамотны. И чтобы мы были в состоянии строить свое финансовое будущее. И чтобы мы знали, как это делается. Как забивается финансовый источник, такой, который может позволить нам не только иметь базис, или источник, который будет нам давать деньги, но больше того, чтобы этот источник и это поступление постоянно возрастало. Не из простых задач, правда? Вот рост должен быть в эти все три направления. Каких трех направлений мы должны следить, что мы растем, что у нас рост? Повторите, пожалуйста, не за мной, а то, что вы записали. Повторите, пожалуйста, то, что писал. Не слышу, громко. Духовно. Второе направление роста. Не слышу. Социально. Интеллектуально. Я говорю за интеллектуально, но я только сейчас помню, что я не затронул социальное, да? Социальное имеется в виду, что нужно не быть островом в себе. Нужно уметь, как общаться с реальным миром, в котором мы живем. Мы с вами живем в реальном мире с реальными людьми. Если вы живете в мире, то вы должны знать, как общаться с людьми, как строить отношения в доме, в семье, в обществе, на работе. То есть и иметь процветающие отношения. Не просто жить как-нибудь. То с детьми не ладится, то дети ненавидят, не воспринимают родителей, то родители не воспринимают детей, то драки. Есть такие в церкви люди, которые у них нет роста, улучшения отношений, начиная с дома. А некоторые имеют, может быть, нормальные отношения дома, но у них нет роста, улучшенного отношения на работе. То есть нет улучшения, там нет процветания. Короче, мы должны процветать не только материально, мы должны иметь процветание даже социально в обществе. Допустим, некоторые люди угнетаются от того мысли только, что они живут в Украине. Но они не уютно себя чувствуют, они просто страдают и все. Потому что они не процветают, у них нет процветания социально. Или некоторые люди идут на работу, но не воспринимают людей на работу, они страдают. Но не получается, нет процветания на работе. Вот, а для того, чтобы было процветание на работе, нужно над этим работать. Нужно работать над тем, надо уметь общаться с людьми.
нужно работать над собой, чтобы навыки получить. Надо навыки находить, как мне найти общий язык с своими членами семьи. Для этого есть очень много масса книг об отношениях в семье, которые у нас есть. Вот в этом надо, поэтому мы читаем эти книги, чтобы мы росли. А некоторые люди имеют плохое отношение с братьями и сестрами. Вообще, кроме них, все плохие. Значит, у тебя проблема. Значит, у тебя ты социально не приспособленный элемент, или как говорят. Человек, ты просто весь социально не приспособленный. А надо, чтобы уметь быть социально приспособленным. Некоторые общаются социально, общаются, но есть разные, как вам сказать, результат или разные плодов общения. Тут, может быть, вы подумаете, какой ваша жизнь, социально ваша жизнь дает плод или нет? Или какой плод ваша жизнь дает социально? Ваша жизнь дает положительный плод. После общения с вами, короче, как люди себя чувствуют. Классно, на крылья летают, только потому что с вами пообщались. Или наоборот, как только что с вами пообщались, люди все от вас отходят плачущими, со слезами. Это тоже говорит о том, насколько мы способны, насколько мы имеем процветание в социальной сфере нашей жизни. Есть некоторые, которые сами несчастливы от своих взаимоотношений с внешним миром, а есть некоторые, которые ожидают, чтобы все, весь мир вращался вокруг них, которые делают все других несчастливыми. Но это и то, и другой провал. То есть не имеют роста и не имеют процветания. Но когда ты сам счастлив от твоих взаимоотношений с людьми, потому что ты навык, в принципе, любви усвоил, в принципе, взаимоотношения усвоил. На работе, в обществе и в той стране, государстве, где ты живешь. Так, и когда ты сам счастлив, и когда ты еще приносишь пользу, служишь и даешь людям, и люди тоже счастливы от того, что они с тобой общаются, счастливый человек. Можно жить, можно улыбаться, можно лететь 22 часа, как я. 22 часа с вчерашнего дня лечу. Уже даже больше сейчас, сейчас уже 36 часов, как я на нога. И все равно уметь улыбаться, все равно быть, еще стоять на ноги. То есть все возможно. То есть вот в эти трех направлениях нужно работать, чтобы какое третье направление, которое надо работать, которое надо расти? Профессионально, материально. По-моему, я и то, и другое. Но касался. Слушайте, нам нужно расти, а если мы растем не вниз, а вверх, если мы растем к прибавлению в эти все направления, тогда мы говорим, что у нас есть процветание. Мы благополучно процветаемся. Мы живем благополучно. Мы процветаем. Мы растем. Мы наслаждаемся жизнью. Это не обязательно, что у нас уже все хорошо. Что я уже миллионер. Я не миллионер еще. Да? Вы не миллионер еще, может быть. Но если есть задатки, и если есть хорошие основы, на то, если я уже об этом не только думаю, если я уже над этим работаю, социально, допустим, профессионально, материально, чтобы там было хорошо, чтобы постоянно у меня был подъем, пускай будет медленный подъем, пускай будет постепенный подъем, но то, что я не только задумался об этом, но поставил систему, конвейер, и что эта система работает на меня, и постоянно поднимаюсь профессионально, а потом поставить систему материально свою жизнь, поставить свою жизнь над конвейером, разработать систему. А как это делать? Наверное, кто-то спрашивает, как разработать систему, чтобы моя жизнь постоянно развивалась
материально-финансово. Я уже эти лекции считаю 3 месяца. И я как раз это очень много говорил об этом. Я даже специально поставил здесь у нас в церкви пастора, который должен помочь любому члену церкви, пастор Геннадий, что кто хочет поставить на ноги свою финансовую, материально-финансовую жизнь, чтобы он подошел, чтобы тот давал консультации. Если у вас есть что продавать, хорошо. Если нет, что продавать, чтобы начинать бизнес, все равно вам подскажут, что у вас есть. Если ничего нету, все равно вам скажут, как начинать, как вы можете начинать строить свою материально-финансовую жизнь. Или же можно брать все эти кассеты, которые я уже читал по всем четвергам, и слушать их, и начинать знать, что да, есть возможности, есть перспективы, можно начинать строить. Мы говорили, если у вас даже $200 есть, даже если нет $200, можно, есть пути, как дойти до того, чтобы у вас было $200. Мы это все уже прошли, я не буду повторяться. Хорошо? Но я просто хочу говорить именно о необходимости, о важности того, что мы постоянно растем. То есть вот самое важное, что это есть такая необходимость. Чтобы у вас была разработанная личная для себя программа, для своей жизни, что я хочу постоянно расти. И для этого у меня вот это поставлено, чтобы меня привело через 10 лет к такому результату. Или через год, или через 2 к такому результату. А тут я поставил себе в такой системе, что я буду постоянно расти, и через год я буду на таком месте. Через 5 лет на таком, через 2 года, через 10 лет. Это если профессионально, материально. А если мы возьмем социально, как я сказал, социально-интеллектуально, какие книги я читаю, как я общаюсь с людьми, как я развиваю себя, тоже, чтобы я всегда полезный обществу. Я всегда есть благословенный для людей. И самое главное, я сам не в депрессии. Я живу, расту и наслаждаюсь жизнью. И другим еще благословляю и поощряю другим жить. Потрясающая вещь. Но надо систему. Если вы не поставите себе систему, чтобы расти интеллектуально-социально или социально-интеллектуально, если вы не будете работать над этим, скажу вам, год первый, когда вы идете в церковь, у вас будет автоматически процветание, потому что это благодать делает, Дух Святой делает автоматически. Вы приходите, все, класс, я всех люблю, хочется читать, читаю, все, класс, хочется жить, то есть социально, класс. Я счастлив, я хожу в церковь, бегу в церковь. Интеллектуально, на работу спешу, расту, поток силы есть. Это в начале. Но если вы хотите знать реальность заключается в том, что есть такое понятие, как сгорание, или как так сказать. То есть это естественный процесс, это естественный отбой, или как сказать, естественный показатель. Вы через полгода или через год, все, вы уже привыкли ходить в церковь, уже все знакомо, уже все знаете. Вот теперь что? Благодать уже... Почему благодать уходит? Не уходит, но благодать не такой, не настолько, как было в начале. Почему? Бог очень чтобы ты строил. Бог говорил, кто слышит мои слова, тот подобен человеку, благоразумному, который строит свою жизнь на камне. То есть Бог ожидает, чтобы сначала благодать несет нас. Просто носит, все наслаждается. Но приходит время, когда нужно начинать, очнулся, строить, созидать свою жизнь. Кирпич на кирпич, камни на камни, строить, созидать. А чтобы созидать, надо уже самому прилагать усилия. Вот, хороший. И когда процесс, когда нужно уже начинать строить свою жизнь, чтобы считать, чтобы по кассете слышать, чтобы дисциплинировать себя, чтобы в школу идти, чтобы профессионально уже
начинать искать. Если раньше, как будто ты еще не успел молиться, уже вот тебе уже пришло ответ. Ты еще не успел об этом думать, уже на тебя засунули. То теперь молиться, не то, что не засунули, как будто вообще Бог сам глухой. А при этом Бог хочет, чтобы развивать свой характер, чтобы меньше веросли у тебя. И многие люди на этом этапе отсеиваются, падают и теряют процветание. Может быть, они еще ходят в церковь еще, но уже не то, уже нету ни того огня, ни того желания, ни того, это самое, потому что они не поставили систему, чтобы они росли постоянно профессионально. Что я буду каждые полгода в профессиональном плане, допустим, ходить повышение квалификации, допустим, или читать новые книги, или, допустим, искать по интернету материалы, или идти на консультации, или идти слушать лекции, не знаю. Вы должны разработать для себя, как я буду расти профессионально постоянно. То же самое на плане социальном. Чтобы у меня было хорошее отношение постоянно в семье, я не могу сказать, что потому что я уже написал одну книгу или две книги о особенных отношениях в семье, что я все уже знаю. Вы знаете, что я понял для себя? Тем больше я живу в семье, тем больше я начинаю понимать, что каждый день надо еще больше изучать, надо еще больше почитать, надо еще больше утверждать. Потому что то, что я даже сам знал и делал вчера, я уже забыл сегодня. То, что я знал завтра, что я должен делать, не хочешь, или где-то плод берет свое. Я должен сам себе выжигать и загорать, и себя сам читал свою книгу, которую я сам писал, и учусь опять. Сколько бы я не читал. Так что это жизнь, так, друзья мои. То есть это, если не работать над этим, поймешь, что, слушай, я все уже, весь мир уже научил, как жить, а я сам еще не... А я сам еще не понял, как жить, короче. Потому что, почему такие вещи бывают? Почему люди, которые свидетельствовали вчера, что у них классная жизнь, что у них все здорово, сегодня у них уже проблемы, а потому что перестали работать. Поэтому это то, что касается семьи. И что касается общества, то же самое. Что касается работы, то же самое. Что касается коллег, то хочешь иметь постоянно процветание в социальной сфере, в обществе и так далее. Работать надо над этим тоже, в этом направлении. И систему надо ставить. Поэтому мы читаем книги постоянно, разные темы. Поэтому мы слушаем проповеди. Поэтому мы ищем и строим взаимоотношения и так далее. И духовно то же самое. Почему некоторые люди, которые горели вчера, весь мир перекает. Их вообще не то, что в церкви нет. Вообще во Христе вообще уже нет. Потому что они пришли на ура, все класс здесь, все, я все знаю. Но потому что они поставили систему, чтобы себя на конвейер определенный, что я хочу постоянно расти. И для этого я буду хотя бы одну книгу в месяц читать. Хотя бы я буду одну кассету в неделю слушать. Хотя бы я буду новое какое-то служение посещать. Хотя бы я не, я не пропущу, хотя бы раз в неделю я буду ходить на ночной молитвы. Я не пропущу, чтобы неделю прошла, чтобы я не был на служении. Или вы должны для себя иметь какой-то свой минимум, который вас постоянно позволяет идти дальше, жаждать больше, достигать большего. Только так мы можем дойти до конца и наследовать обетование и встретиться с Иисусом. А то мы можем быть спасены сегодня и завтра идти в ад конкретно. Потому что ад реальный. Если вы умрете без Иисуса, вы идете в ад. Несмотря на то, что вы служили Иисусу вчера. То есть вчерашние дела, вчерашняя жизнь не считается. Важно, в каком состоянии ты будешь, когда придешь идти туда и дать ответ. Так что рост, настоящее процветание, это умение постоянно
это когда жизнь твоя постоянно улучшается, когда жизнь твоя постоянно двигается вперед. Поймите, все, что имеет жизнь, растет. Все, что имеет жизнь, растет. Все, что имеет жизнь. Если мы с вами живем, будет движение вперед. Если у нас жизнь есть, мы живем, жизнь внутри у нас кипит духовно, мы будем расти духовно. Если у нас жизнь есть и кипит жизнь социально, мы будем расти в этом. То есть все, что имеет жизнь, обязательно имеет результат. Он производит результат, он растет. Но когда ты перестаешь расти, это тебе колокол, стук, что слушаешь, что-то в тебе уже вымирает. Клетки. Знаете, смерть не наступает однажды. Сначала клетки умирают, человек болеет. Мы говорим болеет. А потом уже наступает смерть, если он ничего не предпримет, чтобы остановить процесс разложения. То же самое с нами духовно. Если мы видим, что у меня уже нет результата, нет роста, нет плодов, нет движения вперед, нет жажды, нет рвения, это уже смерть идет. И надо над собой работать, надо себя остановить, говорить, нет, надо, это сигнал. Если что-то имеет жизнь, она будет расти. И расти постоянно. Но слушайте, наша наивность больше всего заключается в том, что мы имеем хорошее желание, мы наивны на благо, то есть думаем самостоятельно, автоматически будут эти все прогрессы происходить. Автоматически, автоматом. Да, на какое-то время она пойдет автоматом. Но, слушайте, жизнь христианская будет не на 1 год, и даже не на 10 лет, порой не на 20, порой на 30. Чтобы выжить во Христе на высоком уровне, 30 лет, это надо уметь систематически строить свою жизнь с Богом. Аминь. Есть 2 фактора, которые могут давать рост. Я уже упомянул чуть-чуть, но я более конкретно хочу говорить о росте. Рост может, на рост может повлиять как духовный фактор, так и естественный фактор. То есть рост и процветание, духовный фактор, это когда благодать. Мы говорим благодать. Я молюсь, благодать приходит. Это хорошо, это духовный фактор. Бог помогает. Помазание приходит. Или мы приходим в церковь, пастор накачал нас, проповедовал, слово пришло за счет него, за счет его роста. Мы получаем вдохновение, мы получаем дух, мы получаем... И мы можем на этом жить, на этом протянуться за счет духовного, это самое. Но заметьте, то, что вы должны заметить себе, это то, что рост, который приходит от духа, его нужно уметь сохранить, поддержать через естественные механизмы. Допустим, когда я здесь в церкви, прославление, все классно, все здорово, я на высоте. Но когда я выхожу из церкви, в метро, в трамвай или в машину, совсем другая ситуация. А как, если, я помню, когда я только покаялся, я вижу, выхожу из церкви, все наоборот, тяжело. Я себе купил Walkman, как это Walkman, плеер. Купил себе плеер, когда я был молодым студентом был. Я постоянно с плеером ходил. Я себе проповедь качаю, люди все говорят, они все что-то метро, а я плеером. И плеер не какой-то Майкл Джексон или кто. Нет, проповеди, прославление и так далее. Почему? Что происходит? Чтобы я не падал, и сегодня вверх, завтра внизу, я поддерживал себя.
И дома тоже у меня был магнитофон намного лучше было. А когда были ситуации, когда у меня не было магнитофона, или, допустим, был магнитофон, но не было ни христианской музыки, ни христианской проповеди, ничего. Очень было тяжело поддерживать того уровня. Сам по себе тяжело поддерживать. Или когда у вас машина есть, вы выходите из церкви, включаете, то есть это уже механизм, как вы можете поддерживать присутствие и рост. И есть разные физические вещи, которые вы можете делать, которые можете поддерживать рост. Допустим, давайте возьмем финансово материально, или как мы говорим, профессионально материально. Профессионально материально, да? Давайте возьмем профессионально материально рост. Допустим, мы все бизнесмены, или мы все хотим процветания, не мы все бизнесмены, но мы все хотим, чтобы Бог благословил. И мы приходим в церковь, молимся, это может действовать на рост, помазание. Мы молимся, Господь, благослови, Господь, благослови это бизнес. Бог может действительно дать благословение клиентов, идей и так далее. То есть духовный фактор влияет на рост. И мы не можем от этого отрицать. Но после того, как мы помолились здесь, потому что многие из нас зачастую на этом останавливаемся. Они только и полагаются на то, что они молятся. Я не молился. Все Бог делает. Я верю, Бог делает чудо. Я обязательно верю. Но что толку, что ты веришь? Ты можешь молиться миллион лет здесь. Если ты не пойдешь на работу, ты загнешь там в квартире и в кровати. Надо идти, надо построить систему физически, механизмы, чтобы когда после того, как ты молишься, благодать приходит, помазание приходит, чтобы ты мог пойти искать клиентов, пойти рекламировать. Допустим, реклама – это совсем другой фактор роста, который влияет на рост бизнеса. Да? Ты, с одной стороны, можешь молиться и иметь результат, но чтобы поддержать этот результат, чтобы это помочь, чтобы максимум эффективности было, надо найти тоже физические измерения, физические самые, чтобы делать. Допустим, есть неверующие люди, которые только действуют и строят свою жизнь на то, что они упражняются или строят, но опираются только на физические факторы, которые влияют на рост. И у них получается, потому что они уделяют внимание максимально на это, они механизмы все ставят на место на 100%, и они даже не молятся, и все равно у них есть результат. Почему? Потому что они делают свое дело хорошо. Поэтому мы, как духовные люди, мы можем перегнать и делать любое дело лучше, чем любого неверующего. Потому что у нас есть два источника. Мы можем от духа получить откровение, ведение, понимание, и еще хорошо профессионально делать. Но беда верующих людей в том, что мы все полагаем только на Бога, чтобы Бог делает для нас то, что мы должны делать. Вот почему 75% всех молитв верующих людей – это трата времени. Потому что мы зачастую молимся. Вы знаете о чем? О том, чтобы Бог делал то, что Он просит нас делать. Или мы просим у Него, чтобы Он делал то, что Он сказал, что Он уже сделал. Поэтому трата времени. Но если мы будем молиться и идти делать руками своими, тогда, конечно, мы имеем большие шансы, чтобы постоянно иметь рост и процветание. Следующее, что я могу вам сказать о росте, это то, что настоящий рост начинается не внешне, не снаружи, а изнутри. Допустим, когда мы видим, что человек полный, или человек растет и толстеет, мы часто думаем, чего он толстый, чего он становится толстым. Мы видим физические проявления. Но на самом деле, это вот жир, который набран, сначала был кушан, съед, она как-то поглощена была где-то. Она была съедена, то есть она пропорционна внутри, а потом уже разошлась
в тело, а потом уже человек начал расти. Это не с одного дня он просто стал большой. То есть всякий рост, как и физический, вот такой, да, так и есть вообще, во всех. Мы часто думаем, большая церковь. Повезло, люди пришли. Нет. Знаете, почему люди пришли? Потому что какие-то структуры были утверждены, как поставлены внутри. Что-то условия было создано внутри. Но внутри было построено такие механизмы, что позволяет людям идти и оставаться. И мы говорим, большое служение. Это потому что что-то уже было построено изнутри. Это потом уже мы видим уже просто как следствие внешнее большие служения. Поэтому я говорю пасторам, сначала созидайте ваши личные отношения с Богом. Постройте все настоящий рост, будет идти после этого. Не ищите, что большая церковь, это потому что кто-то уже пробился в Боге, кто-то уже имеет победу в взаимоотношениях с Богом, в духе. Потом уже все это... Это то же самое, что мы говорим, у вас сколько детей? 5 детей. Вам повезло. Кто? Бог вам дал 5 детей. А у меня только 1. Слушай, чтобы было 5 детей, надо с мужем жить. Надо, чтобы была интимность. Они жили вместе, хотят это. А тебя вообще нету ни мужа, ни жены. И ты говоришь, что я буду 5 детей. Откуда возьмешь? Должна быть внутри, сначала изнутри, что какой-то близость. Вот внутренний фактор влияет на внешний фактор. Короче, что я имею в виду? Вы имеете бизнес, который приносит вам $1000 в месяц. Или который имеет только 10 работников. И вы хотите, чтобы этот бизнес рос, и чтобы оно начало принести вас $100,000 в месяц. И чтобы у вас было 100 работников в месяц. Вам надо начинать из процесса расширения, роста, не набирая людей, нет, а из того состава, который у вас есть. Может быть, вам надо сделать лекции для них, повышение квалификации. Может быть, вам надо повысить их навыки. Вам надо научить, как пользоваться компьютером, чтобы можно делать работу 5 человек за 5 минут, допустим. То есть вам надо изнутри, надо изменить сначала внутреннее содержание людей, чтобы они могли произвести больше фруктов, результат плодов. Надо изменить состояние, допустим, Иисус говорил, это легче, когда в Библии. Иисус говорит, хочешь новое вино? Поменяй сначала это бутылку. Мехи. Поменяй вехи. Сначала надо разлить старое. Расширь мехи. Или возьми больше мехи. Тогда только будет у тебя новое вино. Ты не можешь пить, пока ты его не наполнишь. То есть Иисус говорит, допустим, в этом же месте он говорит за вино и говорит, не то, что человек кушает, оскверняет его, а то, что изнутри его видит, оскверняет. Слова, мысли и так далее. То есть надо менять людей. Вот здесь, короче, суть в чем. Хочешь, чтобы у тебя был больше результатов внешне, сначала поменяй твое содержимое внутри, старое вино, выкини старое вино. Расширь себя сначала, сделай себе, мехи, ты есть мех. Сделай свои мехи шире сначала, чтобы была способна принимать потом все новое, что будет. Знания новые приобретай, мудрости новые приобретай, навыки новые приобретай. Итак, рост, настоящий рост начинается именно внутри, а не снаружи. Следующая истина, которую я хочу вам говорить о росте. Рост – то же самое, что изменение.
Многие из нас мы хотим рост, но мы не хотим изменяться. Мы не хотим меняться. Но меняться не хочу, но категорически не хочу. Но я хочу, чтобы все было как есть, но я хочу жить лучше. Я хочу зарабатывать деньги, но ничего не предпринимая, что я раньше не предпринимал. Но я хочу продолжать вот так жить, чтобы мои деньги были больше. Но я хочу ничего не делать, я не хочу ничего делать, но я хочу хорошо жить. Я хочу больше бизнес, но точно как есть, чтобы было. Но я не хочу меняться, я не знаю, что менять. Вот, пока вы не измените что-то, ничего другое не ожидайте, чтобы будет прибавлено. Рост – это всего лишь результат изменений. Рост, допустим, если вы хотите, чтобы церковь росла больше, чем она сейчас есть, значит, надо структуру разрушить, которая была, и построить новую. Значит, надо делать что-то, которое вы еще не делали. Вот есть такая мудрость. Если вы будете делать, продолжать делать все, что вы всегда делали, у вас всегда будет тот же самый результат, который у вас всегда был. У вас будет только такой результат. И если вы хотите что-то новое делать, начните предпринимать новые шаги. Если вы начнете предпринимать новые шаги, тогда вы можете справа ожидать, что какой-то новый результат будет, который у вас не было. Невозможно, чтобы мы начали делать то же самое, что мы делали, и получать больше результатов, что мы раньше не получали. Чтобы иметь что-то новое, чего не было раньше, надо начинать предпринимать новые шаги, которые мы не предпринимали раньше. Это все сложно нам или понятно? Допустим, если я не начну инвестировать деньги, или если я не буду сеять или инвестировать или что-то куда-то, это абсурд мне ожидать, что кто-то будет мне дивиденды какие-то платить каждый месяц. Я должен что-то делать. Допустим, это абсурд думать, что меня повесят на работу, если я не пойду набрать больше знаний. Повышение квалификации какой-то я не наберу больше. А не могу какое-то время повесить, но когда я доберусь до уровня масштаба моего знания, все, это потолок. Ты уже больше этого не поднимешься, пока ты не пойдешь на больше профессиональную учебу. Все, на этом я остановлюсь сегодня.